теперь Nexonites рыцари! О, нет. Попробуем еще раз. Nexonites Джестра плохой. Очень-очень плохой. А, вот для чего я был создан. Как мне нравится быть злодеем. Не знаю, по душе ли мне все это злодейство. Ты можешь перестать мучить свою гармошку? Меня посетило мгновение сомнений. Так ты недоволен, что я играю тебе печальную музыку? Ах ты мой бедненький малыш. Никакой я не малыш. Не малыш, слышишь? Костер вот-вот потухнет. Разожги его, пока я предаюсь раздумьям. Ладно. Чего только я не перепробовал, прежде чем выбрал злодейское дело. Я думал стать волшебником, но мои планы рассеялись как дым. Пробовал ремесло рыцаря, но для меня в нем оказалось слишком много острых предметов. Все всегда смеялись, когда видели меня. И Мерлок дал мне работу королевского шута. Джестра, ты такой потешный! Да он ни на что не годится! Но люди смеялись надо мной, а не со мной. И это очень меня злило. Я всегда чувствую себя плохим. И очень зря, потому что ты просто ужасен. Но я знаю, что тебе нужно. Можешь мне верить. Сходить к психологу? Нет, конечно, тебе нужны тренировки. Вставай, хватит себя жалеть. Сделайся чудовищем. Это же книжные истины, верно? То-то же. Я ведь книга монстров, так что давай-ка с тобой начинать творить зло. Мне нравится делать монстров. Маленьких, больших, всевозможных, ужаснейших монстров. Ну ладно, что дальше? Ты становишься все хуже и хуже, но тебе нужна практика, вот и все. Если хочешь стать плохишом, не будь маменьким сынком. Научись делать пакости, будь гадким и безжалостным. Ведь быть плохишом — это круто. Да, быть плохишом — это супер круто. Ты знаешь, что я понял? Что быть плохим — это весело? Нет! Что ты просто ужасный певец? Эй, хватит валять дурака! На пути зла нет остановок! Всегда нужно стремиться к чему-то большему! Ведь кто только над тобой не смеялся! Да, и от этого я чувствую... Грусть? Достань гармошку, сыграть тебе еще, а я мигом... Нет! Я чувствую ярость! Я хочу мести! Вот это совсем другой разговор! Nexonites! Готовьтесь к Nexo-сканированию! Они вечно срывают наши злые планы. Наши самые лучшие злые планы! О, меня от них тошнит! А по-моему, кто-то переел конфет на завтрак, сладкоежка. Дай помолчи, книжка! Мерлок, Nexonites! Нексо-сила! Рокот справедливости! Ха-ха-ха! О, да! У, да! Да! Как я их ненавижу! О, нет! Эй, монстры, сражайтесь же! Покажите им, какие вы ужасные! Нет, я плохой. Я очень-очень плохой. Я стану лучшим из плохих парней. О, и никто никогда не будет смеяться надо мной. Я буду. Изредка, прости. А? Взгляни на себя, ты же одет как клоун. Хватит смеяться! Не смей надо мной смеяться! Эй, успокойся. Так и быть, ты плохой. Ты очень-очень плохой. Хватит смеяться! Ты не понимаешь, что значит слово «хватит»? Ты же книга, тебя не знать!